скажем так, что все падения деревьев, все отключения аварийного электричества оперативно устранялись при участии, в том числе, администрации города. На все случаи оперативно посылались бригады по расчистке дорог от деревьев, по восстановлению электросети. Соответственно, последствия в данный момент все последствия устранены. То есть практически их выводилось из строя по освещению на несколько часов. Оперативная бригада приезжала, реагировала по деревьям. То есть то же самое, что несколько бригад работало. Первостепенное дерево распиливалось на обочину, удалялось, и в дальнейшем оно вывозилось с территории города. Вопрос касаемый именно деревьев. Да, у нас было падение деревьев на улице Октябрьская. Если я правильно понимаю, это деревья, которые находятся на территории в зоне ответственности локомотива, собственнику которого сегодня принадлежит. Поэтому у меня просьба сегодня составить обращение с собственником данной территории, который, на мой взгляд, не очень правильно обслуживает территорию, которая находится у него в собственности. Это касается и доступа на эту территорию, и зарослей, и мусора, значит, и в том числе тополей, да, которые у нас стоят вдоль улицы Октябрьская, также и как и по Зубцовскому шоссе. Поэтому у меня просьба направить собственнику письмо, посмотреть по другим территориям в городе, промониторить. Этими работами нужно заниматься.